Судья, судья по его доставке поместил в граты. Он был в клетке еще до рассмотрения ходатайства по сути о избрании ему меры пресечения. Если вы это знали. Что может быть хуже в нашей стране, чем помещение человека без законного решения суда за решетку. То есть дзиндзя с самого начала, с момента доставки в суд и до... Вынесение решения, а да, вынесение ухвалы да, да. по ходатайству прокурора, он находился в клетке. Вы не скажите, вы как адвокат, да, тоже, я надеюсь, правозащитник по своей деятельности. А Будем а так говорить. А а вы, а вы мне объясните, что может быть выше и ценнее человеческой свободы? Что может быть ценнее? Ничего. Ничего. А я не вам не скажу. Подождите. Подождите. Пусть он Я отстаивал не свои личные шкурные интересы. Меня не брали не на хабаре. Меня не брали в каких-то там других коррупционных схемах. Меня арестовали за мою правовую позицию. Он фактически, они фактически меня арестовали за то, что Алле. я имел смелость высказать свою принципиальную точку зрения, что этот судья, он преступник, он незаконно человека до избрания ему меры пресечения поместил его за решетку. к тому, что сегодня? вы мне говорите, вы говорите, должна была рассматривать, да это должно быть изначально отметаться. Нет, давайте. что имеет Виктор, давайте... а на предмет тому. Громкую Можно до бесконечности.

Агент, а да, я вас искал э, Меня зовут Сергей, вы уже знаете Мы сейчас находимся в Национальной Ассоциации Адвокатов Тут порядка 60 человек Ждем руководства Вас в том числе Скажите, когда вам удобно подъехать э, Вот сюда, сегодня я понял. Цель нет, цель встречи Хотим вам лично Не через канцелярию Просто лично огласить э, вот. Документ Да чтобы вы нас послушали, посмотрели. Хорошо, хорошо. Я а, буду читать. Хорошо, ждем вас. Через час? Спасибо в течение. Так, я все-таки хочу, я хочу закончить. Вы знаете, мы. 12.04.20 э, вот, вот играться...